Привет всем хорошим людям, добро пожаловать на канал Custom Truck. Важная информация, просьба не перематывать. Зрители, которые подписаны на Boosty, знают, что я был на отдыхе. Сейчас я вернулся, но пока я отсутствовал, Юра занимался нашим проектом эвакуатором. Работы проделал очень много, и сейчас, конечно же, вы увидите, что и как он делал. Так что в роли ведущего сегодня Юра. Вы присаживайтесь поудобнее, заваривайте чаек, печенюшки, все как вы любите. Приятного просмотра, мы начинаем. 3 миллиона 100-500 комментариев вы написали о том, как там наш ЗИЛ. Я о нем расскажу чуть попозже. А сейчас хотел бы вам напомнить, что если вы решили пройти ТО на своем автомобиле и хотите это сделать с максимальной выгодой, то заходите на сайт autospot.ru. Причем неважно, какой у вас автомобиль, старенький японец или новенький китаец, цены есть на все авто. При этом разница может достигать на точно такие же работы порядка 10 тысяч рублей. А это, как вы понимаете, немало. Поэтому, если у вас подходит время пройти очередное ТО, всегда смотрите цены и скидки на Автоспот. На этом бесплатном сайте вам нужно всего лишь выбрать автомобиль и какое ТО планируется. Далее появляется карта с ценами. Выбираем лучшее и записываемся в 2 клика, чтобы зафиксировать за собой скидку. Причем тут все предложения от официальных дилеров и проверенных сервисов, поэтому с гарантией будет полный порядок. Ссылку на Автоспот я оставил в описании, а для того, чтобы скидки всегда были под рукой, также можно скачать и мобильное приложение Автоспот. Теперь по поводу ЗИЛа, друзья. Самое главное, что он наш. Как выяснилось, он был утоплен полностью по крышу. Я поначалу немного расстроился, но через полчаса уже от этой новости я был по-прежнему счастлив, что удалось вообще заполучить такой экземпляр. Я был на отдыхе, поэтому этим не занимался вопросом. Плюс там у нас, к сожалению, возникли небольшие сложности. Но искренне надеюсь, что все решим и скоро ЗИЛ будет уже у нас на базе. Но сейчас нужно немножко подождать. Так что мне, как и вам, уже не терпится к нему поскорее прикоснуться, потрогать его, оживить и насладиться этим редким автомобилем. Поэтому собираем все силы в кулак, скоро все будет. И еще раз приятного просмотра. Продолжаем заниматься сварочными работами. Изготовили из уголка для аппарелей такие заезжалки. К сожалению, опробовать их не могу, поскольку стена очень близко, не могу ее вынуть. И поэтому я только с этой стороны. Вот такая конструкция. При помощи приспособлений стараемся немножко выровнять здесь все, чтобы были параллельно приваренные трубы. И потихоньку занимаемся сваркой. После того, как я изготовил одну сторону, теперь приступил к изготовке другой. Вторая сторона идет быстрее, уже известны все размеры. Я варю на ровной поверхности детали, а потом туда их приварю. Вот изготавливаем такие салазки, по которым будет ездить. И уже вот такая часть готова у нас. Я думаю, это ускорит процесс работы. Работы продолжаются. Мы изготовили трапы. Осталось только приварить металл к ним. Сейчас примеряем П-образный уголок для изготовления заднего бампера. Нужно отметить отверстие, но поскольку карандаш не подлазит, будем использовать баллончик.
Отметили отверстие. Сейчас сделаем 2 прорези для того, чтобы бампер наш будущий был вертикально. Сейчас он у нас находится в таком положении. Мы его будем устанавливать вот так. Уже намного лучше видно. После изготовления бампера Юра отправился в рейс. Друзья, всем привет! Сегодня вернулся с рейса. Хочу рассказать, что сломалось в нашей Вольве. Итак, начал пропускать ручник. Это у наш старый. Будем восстановить старый обратно. Новый начал вот здесь вот пропускать. Это раз. Второе. Вот здесь воздух пошел. Пришлось поменять фитинг один. Это самая маленькая проблема. А также стал пропускать у нас кран АБС. Вон тот. При нажатии на тормоз сходит воздух. Будем менять. Вот так выглядят будни ремонта дальнобойщика. Всю панель разобрал. Все разобрал. Но мы работаем, не унываем. Это самые маленькие проблемы. По возвращению с рейса немножко подремонтировал Volvo и продолжил изготавливать крепления для трапов. Работа осложнялась тем, что все сварочные швы и все это необходимо было производить снизу. А сами понимаете, снизу обзора нет. Где-то лежа, где-то сидя, искры за шиворот и так далее и тому подобное. Одним словом, те, кто сталкивался со сваркой, те поймут. После работы по укреплению трапов было принято решение изготовить стенку безопасности. И мы все согласовали, как и из чего варить. И Юра приступил. Сегодняшний день начинается с примитивного чертежа. Между кабиной и кузовом будет установлена защитная стенка безопасности, которая не позволит грузу сдвигаться. Вот так выглядит наш чертеж. И скоро вы увидите, как это будет выглядеть на самом деле. Сейчас выставим профиля. Отрезал 4 профиля согласно нашему плану. Стенку решили варить с наклоном, поскольку при строго вертикальном положении стоек защитной стенки обзор в зеркало заднего вида полностью закрывался, ничего не было видно. Мы продолжаем работы. Идет очень медленно, движется наша конструкция. Сейчас я занимаюсь тем, что вырезаю листы металла и накрываю им пол. Вот так это получается. Одному немножко неудобно, приходится использовать зажимчики разные, молоточки, кувалдочки, брусочки и все остальное, то, что может мне помочь. Ну, уже такой вид становится более или менее. Листы все нарезаны, осталось уложить и сварить. Так ориентировочно около 20 метров мне нужно швов сплошных прогнать, чтобы сварить все листы. Как бы
Визуально этой работы не будет видно, вроде бы все готово, но варить нужно очень много. Некоторые листы у нас согнутые. Вы помните, как Дима их выгружал. Поэтому сейчас приходится кому-то из-за этого немножко пострадать, приложить усилия и все выровнять. Ну вот этот ряд у меня прихвачен. Вот так получается. Этот металл, кусок, получился очень изогнутый. И наши зажимы не выдерживают. Пришлось применить тяжелую артиллерию. Немножко подстыл. Холодно у нас, зима настала. Взял тиски. Они очень тяжелые, сваливаются. Пришлось их прихватить и тисками буду вдавливать. Поскольку я один, другого способа здесь нету. Вот такая у нас погода. Идет снежок. Хотя 2 дня назад было +7. Была зеленая травка, снега совсем не было и пели птички. У нас работа продолжается. Уже готовы заезжалки. Вот так они выглядят. Получились они тяжеловатые, но вполне поднять можно одному человеку. Заварили уже заднюю часть наглухо. И сюда подготавливаем листы. Вот один вырезал, второй, там третий лежит. Сейчас мы их уложим и посмотрим, что из них получится. Их будем крепить болтами. Примерно будет вот так это выглядеть. Вот так будет приварено наподобие гаек. В щитах будет отверстие и болтом будут зажиматься. Осторожно. Страшно?
сложим эти пазлы каким-то образом, и все будет отлично. Итак, получилось у меня вот так. Здесь 3 целых получилось. Одну пришлось сделать из остатков. Этот кусочек нам нужен вперед. Там немножко не хватит. Но ничего страшного. Зато здесь все легли на перемычки. Кроме вот этой средней. Здесь пришлось варить перемычку 20 на 40. Здесь нагрузки никакой не будет, оно все будет держаться. Да, это не совсем красиво, но потом оно доварится до конца. Сейчас закончилась проволока. Заварится, подшлифуется, все будет отлично. Следующий этап — это установка лебедки. Сначала нужно придумать конструкцию для нее, установить, и буду стараться сделать ее съемной. Всю конструкцию, дабы в случае непредвиденной поломки был доступ к коробке и ничего не мешало. Итак, мы приступаем к установке лебедки. Лебедка будет устанавливаться на уголок 5 на 5. Я принял решение сделать ее съемной, чтобы был доступ к коробке. Все будет выглядеть примерно так. И со второй стороны. Сейчас нужно нарезать резьбы. Там стоят вот такие квадратики внутри. Они достаются. Нарезаю резьбу. Ищу болты. Это временные болты, потому что такое китайские не будем ставить. Найдем попрочнее. Нужно выточить ролики. У нас не хватает одного ролика. Выточим ролики, установим наши ролики, обвяжем лебедку и будет держаться все. Конструкция готова, одна. Сейчас здесь нарежем резьбу и еще уголок приварим. Вот таким образом и прикручиваем. Но он чуть-чуть широковат, его нужно отрезать. Ролики вот так закрепим. Вот так обрежем, просверлим отверстие и прикрутим на болты. Потом у нас здесь будет еще одна стоять. Здесь будут упираться ролики. Поверху будут связаны и косыночку такую сделаем, и все будет держаться. Вот такая конструкция лебедки у нас получается. Сейчас просверлим 4 отверстия, поставим болты, и она будет закреплена на нашей раме. Ну, естественно, нужно все обварить. Еще нужно выточить ролик вот такой. Его нету. То есть работы понемножку, но очень много. Лебедка установлена. Вот таким образом фиксируем ее. Здесь 2 болта.
Здесь 2 болта. Здесь будет держаться. Это все обварим. И вот сюда приварим такой упор. Вот так это будет выглядеть. И никуда она не денется. И ролики будут вот здесь стоять. А пока у нас маленькое ЧП, на улице мороз, у нас в гараже тоже холодно. И на морозе обломался у меня проводок по болгарке. И немножко загорел. Все. И немножко замкнул. Придется разобрать болгарку. И по стечению обстоятельств на этом то же самое получилось. Лебедка почти готова. Осталось обварить, обрезать, и можно пользоваться. Изготавливаем ролик. Взяли кусок трубы. Вот такой. Сейчас сюда вварю 2 гайки. А потом на станочке аккуратненько обточим. Главное всю сварку не срезать, которую наварил. Вот, получается у нас такой результат. Сейчас и вторую сторону обточим, и все будет отлично. Вот результат нашей работы. Вот такая получилась у нас лебедка. Привариваю гайки, чтобы люк держался. Просверлил отверстие. Не просверлил, а прорезал отверстие. Привариваем гайки, прикручиваем на болты. 2 щита готовых. Еще нужно вот эти 2 прикрутить. Туда 1 сделать, вырезать еще не готов. Где-то вот так будет до сюда. У меня остался кусочек 90 сантиметров до туда. Ну, до куда хватит, так и сделаем. Медленными темпами мы продвигаемся. Осталось заварить все швы. Вот эти обрезать швеллерок наш. Ну и перевернуть ее и снизу обваривать. Там тоже прилично работы. И все, красим и едем. Заказали ящики на Озоне. Конечно, Озон, как всегда, разочаровал. Было заявлено 35 сантиметров. Ну, как бы по крышке он так и есть 34. Ну, а мы надеялись, что внутри будет 35. Так, открываем. А он не открывается. Наверное, там лежит канистра. Оп. Ну, хорошо, хотя бы влазит канистра. Внутри расстояние, здесь ребра, получается с 67 на 26,5. А планировалось на 35. Ну, донкрат, я думаю, влезет. Набор ключей влезет. Глубина 40. Да, а на рисуночке у нас было 75, 35 и 45. Ну, нормально. Внутри 40, 67 и 26. Ну, донкрат у нас 20 сантиметров. Донкрат тоже влезет. Набор ключей влезет. Но зато такие красивенькие, симпатичные ящики. Вот так это у нас будет выглядеть. Ну, вполне таки себе симпатично. Будет 2 штуки здесь. Подкупил сварочной проволочки. Теперь можно дальше начинать сварку. Сейчас по плану пройти здесь все швы.
Начнем отсюда и туда. Но я думаю, вам сварка уже надоела, как и мне. Поэтому встретимся вон там, возле нашей лебедушки. Щиты все прикрутил. Выглядит это вот так. Приварил 2 гаечки и болт сверху. Я думаю, будут они держаться, никуда не денутся. Теперь нужно еще здесь обварить. Сюда будем вставлять кусочки металла, чтобы не опускалось, и проваривать здесь. Ну, швы вот такие получаются, ну, более или менее. Поэтому продолжаем варить дальше. Есть контакт? Есть контакт. Все, Галюня, давай! Ханамах не заводится, заводим с буксира. Зацепили аудюхой, сейчас пойдет. Да, Димон, отправь. Давай еще разок! Мономан. Ты прячься, а то ты Галюня, вылезь, поляди! Вил, чуть не завелся! А Ханамага не завели, заводим зила. Я за руль. А, не серьезно, еще разок! А, не, это не Поедь, удар, поедь. резче надо! А теперь вылезь, поляди, что ты натворил, нахуй. Сейчас мы будем устанавливать ящики. Так примерно прикинул. Вот так они будут у нас. Но для того, чтобы установить ящики, нужно сварить квадратик. Специально для того, чтобы поставить брызговик. Вот точно такой же. Изначально там планировалось сварить железный ящик, но мы решили купить пластиковые. Поэтому нужно сделать вот такую стоечку для брызговика, чтобы было симметрично. И потом уже от этой стоечки ложить в сторону бака ящики. Вот для этого мы используем профиль 6х6 тонкостенный. С этой стороны будет такая штучка и с той. Все, продолжаем работать. Так, нам нужно поменять наконечник. Когда много варишь, это они сгорают. Ну, примерно как-то так. Плюс-минус. Посмотрите, как здесь. Примерно вот так там подровняем. И примерно так. Все так места маловато и сдалека ничего не видно. Вам видно? Мне тоже не видно. А так? Ну так немножко видно. Надо чуть-чуть больше сделать уклон нам. Вот сюда варим 2 профиля. Вот до сюда. Вот так. У нас будет здесь 2 ящика. Они примерно занимают 1,5 метра. У нас здесь расстояние до бака 1,70 м. Мы сдвинем влево до конца ящики, чтобы здесь было расстояние. Примерно останется сантиметров 15. У нас будет вот такая конструкция для ящиков. 2 штучки таких сварим и посерединке поперечку. Сейчас мы все вымеряем, вырежем и приварим. Ящики установлены. Они примерно будут стоять на уровне с баком.
Здесь мы еще приварим усилители поперечки, таких 2 штучки. И они будут, не видно их будет, и будут очень держать конструкцию нашу, усиливать. Мне кажется, это очень красиво получилось на первый взгляд. По высоте они на уровне нашего, даже чуть выше. Но если их открыть, они, естественно, сейчас не закреплены. Это будет закрепляться в самый последний момент. Все будет подготовлено для них. Ну вот, смотрите. Вот как-то идеально получилось. Да, еще забыл сказать. Сделал я немножко уклон, чтобы весь мусор или даже вода, какая будет туда попадать, но она не должна туда попадать, стекало все. Думаю, болты и гайки не будут высыпаться, но основной мусор будет легко выметать. Сейчас мы все обварим, усилим, ящики уберем вон туда, на верхнюю полочку. И пойдем на левую сторону, там нужно сделать стеночку. Сварочные работы подходят к своему завершению. Нам необходимо открутить платформу, перевернуть ее, снять с машины, перевернуть и заварить с той стороны все швы и готовить ее к покраске. Крепление под ящики сделано, лебедка установлена, пол заварен. Сейчас мы изготавливаем вот такую вот штучку, чтобы сюда ее установить. Она почти готова. И останется мелочи. Мелочи кое-где доварить, что-то подделать. Нужно еще обрезать эту сторону. Та у нас готова. И все. Проделана, конечно, очень большая работа, но осталось совсем чуть-чуть. Сейчас мы будем устанавливать крыло. При его снятии обломалось 2 болта. Болты были приварены. Вот один, вот второй. Там все на месте. Сейчас немножко разогрели мовили. Обработаем вот здесь кустарным методом. Не будет так гнить здесь под крылом. Хотя у нас здесь все загрунтовано, но мовиль лишний не бывает. Вот здесь вынял пробочку, взял шприц с водой и полил туда водички. И теперь нужно смотреть, чтобы наша Volvo осталась не сгоревшая. Так, ну вот так вот немножко обработаем, хуже не будет. Да, потом, когда будет жарко, она немножко подтечет, но ничего страшного. Сегодня мы приступаем к шиномонтажу. Нужно поменять одно колесо. У нас появилось вот такое колесо бэушное, благодаря нашему подписчику, которого вы видели иногда у нас на канале. Хочу передать огромный привет ему, Володя. Огромный привет тебе и большое спасибо. Но для того, чтобы начать, пришлось изготовить уголок. Вот такой. А также перед этим была проведена большая работа. У нас оказалось, кто-то сломал все кувалды. Не будем говорить, кто так сделал. Пришлось вчера все восстановить. И у нас получилось 2, даже 3, и 4, и 5 таких вот молоточков, которые мне сегодня пригодятся. Ну, еще вот немножко нужно доделать. Так что вперед, приступаем. Будет интересно.
Все, колесо готово. В самый интересный момент, скорее всего, села батарейка. После установки крыла Юра занялся шиномонтажом. Нам подарили колесо для прицепа. Огромное спасибо Володе. Также нужно было заменить подшипник на прицепе. Но это для Юры стандартная работа, которая ему знакома, и проблем с этим не возникло. У нас был немножко подшипник подшатан. Я его затягивал, ну и уже он не затягивается у нас. И все равно очень сильно болтается. Дождались хорошей погоды. Когда было тепло, мы не делали, но сейчас у нас очень замечательная погода, снежок. Поэтому решил взяться за подшипник. Открутил гайку, и гайка стащила колесо. Колесо закатил в гараж, чтобы было теплее. И сейчас будем перебивать там подшипники. Сейчас я выну эту гайку, сниму здесь стопорное кольцо, выну гайку и выбью задний подшипник. Передний у нас нормальный, а задний очень плохой. Но я сниму и покажу вам. Наружный мы отмыли, он в хорошем состоянии. Но ставить его не будем, поставим сразу новый комплект. А его оставим про запас. Сейчас мы установим новые подшипники, заложим новую смазку. И все будет окей. Работа немножко затянулась, поскольку начал вымывать здесь все. Здесь очень много стружки. Сейчас возьмем компрессор, продуем, еще раз промоем бензинчиком, еще раз продуем. И все будет более или менее. Подшипник зажат, ничего не болтается. Сейчас поставим шплинты, стопорное кольцо и можно в путь. На этом, друзья, все. Огромное всем спасибо за просмотр. Сейчас я уже полон сил и с большим энтузиазмом врываюсь в ремонтные будни нашего гаража. В ближайшее время мы продолжим заниматься нашим эвакуатором. Также параллельно будем делать автодом на базе Магируса. И еще будем делать кран. Вам я желаю только хороших людей на жизненном пути. Всех благ, всего самого наилучшего. Всем пока.